вами Лера. Сегодня я вас познакомлю с своим котом Веней. Он порода веслоухий британец. Он сейчас, мне кажется, уснул. Ну ничего страшного, мы его разбудим. Так, вот, пока я про него расскажу, потом я вам его покажу. Так, он у нас очень дружелюбный. Ну, это не мой кот, это мамин кот. Лори моя, а Веня мамин. Вот. Ну, он был когда маленький, мы приехали, там очень было много котят. И вот, он там был самый тихий, он так вот лежал на диване, вот так вот спал. И вот, так вот прям. И вот, он был такой маленький. Там, мама у него была веслоухая, но не британка, это папа был. У него были стоячие ушки, но он был британец. А мама была веслоухая, но не британка обычно. Так, вот, что еще могу про него сказать? Ну, он кастрированный, но это вам не совсем интересно. Веня испугался этого слова. Так вот, как мы его взяли? Мы его взяли так. Мы приехали покупать его. Вот. Ну вот, мы приехали туда. Он был там самый спокойный, нам понравился. Вот. Мы его забрали к себе. Вот. Он сейчас с нами живет. Прикольный. Очень боится высоты. Вот если я вас сейчас попробую вот так его с кровати со своей столкнуть, он будет сопротивляться. Я даже боюсь камеру уронить. Ну, это ноутбук, ну ладно, не об этом сегодня. Ну, и еще хочу вас попросить, пожалуйста, напишите комментарий хоть один. И ставьте лайки или дизлайки, я не знаю, как вам понравится видео. От меня это зависит все от меня. Вот, смотрим. Давайте я вам покажу. Посмотри в камеру. Вот он у нас такой. Смотрите, как он прикольно хвостом прикрылся. Ну что? Он очень любит ласку. Видите? Он очень боится высоты. Сейчас я вам покажу его фотку со мной. Ну, вам будет не совсем интересно, но я думаю, вам стоит показать. Так, сейчас я найду. Вот как у нас прикольно лежит. Вот так. Вот, он вот так вот лежит у нас на диване. Вот он вот так вот. Вот. Лежит вот так вот. Где-то у меня тут были фотки с ним. Сейчас. Я, наверное, удалила. Да, точно. Ну ладно, ничего страшного. Сейчас еще тут посмотрим. Вот. Вот я с ним. И тут плохо получилось просто. Сейчас еще покажу. Вот еще. Ну тут не очень получилось, но я получилась, а Вини нет. Ну, а тут я с Лори, но про Лори я вам рассказывала вчера. Сегодня мы про Винечку разговариваем. Да, про Винечка. Лапу убери. Ну ладно, я думаю, у нас скоро будет чудо. Шутки. Так, питается. Питается он 3 раза в день, ну, как захочет. Питается вискусом, китикет. Но так питаются все кошки и коты. Я думаю, вот смотрите, он даже уходить не хочет. Вот я руки убрала, все. Ногами я его не зажала, все. Вень, не вставай. Буду так спать. Ну ладно, ничего страшного. Вот он, все, наконец. Ну, если он двигается, то он зависает на полчаса. Вот, на полчаса, на полчаса. И еще раз, и все. Через час только уснул. И вот. Как сказать? Ну, сегодня очень была странная погода, как бы вчера весна, сегодня зима.
Напомню вам еще раз, что я живу в Уфе. Это в России, кто не знает. Не знаю, только самые тупые даже. Да. О, смотри, какой у нас долин. Капитал каждый достает. Так, ладно, я думаю, на этом у нас будет все, да, Вень? Веня уже ушел. Вот он бежит так. Ну ладно, всем пока. С вами была Лера. Пишите комментарии, ставьте дизлайки, лайки. Подписывайтесь на мой канал и, конечно же, общайтесь по скайпу. Всем пока-пока.